Привет, с вами Юра и Саша. И сегодня мы покажем, как сделать камин в рабочий камин в Майнкрафте без модов. Строго не судите, снимаем первый раз. Вот как он выглядит сам. Извините, предлагала. Облейте его, покажи. Вот. Такой маленький камень. Ну, то есть блоки любые, можно из кирпича, не из кирпича. Да, можно из камня, там, ну, любые, короче, блоки. Нажимаешь на одну кнопку, хоп, он загорается. На другую тушится. Все очень просто. Сейчас мы его покажем, как делать. Вырываем. Юра, скажи, какие блоки нужны? Предметы. Нужен липкий поршень, любой блок, адский камень, кнопка, повторитель, редстоун, раздатчик и фаерболы. Да. Все. Вырываем в яму 4 блока и в одном месте еще в любом месте. Один блок. В любом месте. Сюда ставим липкий поршень. Вот так окруживаем редстоуном. Сюда ставим адский камень. Сюда ставим повторитель. Так, сюда ставим этот. Раздатчик. Раздатчик. Так, дальше. Сюда камень, сюда. И вот так вот. Вот так, чтобы форму придать. Вот так, так. Так. Так, так. Так, так, так. Сюда накладываем фаерболы. Так, так. Все закрываем, чтобы компактно было. Дальше такая фигня. Ну, не фигня, ну вы поняли, камин. И вот все, фаербол заряжен. Просто нажимаем на кнопку, он загорается. Нажимаем вторую, тушится. Загорается опять, тушится. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем до новых встреч.